Тык-ты. Так, что этих отсекаем сразу, наверное, да? Всяких ботер. Так. Мгм. Да, только подписчики будут комментарии писать, а то хэштег волшха, эти боты волшха. Сейчас. Ладно, все время будем разные фоны делать, чтобы покрасивее было. О, да, тоже лайфон. Дзен худут. Оркты, стрим харкты. Мынудыр. Амарлтың удыр. Тегатла. Стрим дагархам. Привет. Сэмбэна. Дзе. Стрим. Характы бимунадыр. Шою. Запись хахам. Ю. Стрим. Харахам. Тегатла. Шо. Видеозапись хаха. Хахам. Хайрти телефон, да. Да, бихулежи. Бэйнам тани. Вообще как четко стало то, что можно в Ютубе так сразу. Ю. Хаха. Фон хаха. Шою. Урвути надо этот. ТикТок надо восстановить. Да. Таванхун Харжуэном. Мнодр. О чем будем говорить? Юм было. Некий факт узнал про Пыньку. Совершенно случайно. Ну, очень поверхностно. Ну, совершенно мало посвятил внимания изучению этого вопроса, но тем не менее на основе этого хочу просто своего наблюдения провести стрим, поговорить об этом. Так что стрим до Оркты. Здесь уведомления приходят. Стрим Характы. Что такое? Вроде Хейнун Тап тягает все равно почему-то. Почему-то все равно, как будто не выспался вообще. Да. Равный хун. Хунут. Ну худут юнг. Тавик ты лайки, тавик ты. Да. Стрим до Оркты, стрим Характы, комментарий Башакты. Добрый день. Всем байна. Так, уже гуру минут. Хиле. Унгро. Ну что, экономисты говорят, да и вообще политики о том, что вот это вот соглашение по редкоземам между США и Украиной, в общем-то, очень хорошее на самом деле. То есть в США в конце концов выбрали свое направление, это Украина, и дальше поддержка Украины будет. Уже военная, как сказать, помощь пошла для Украины от США. Поэтому это очень, конечно, хорошо. То есть никакого послабления для Рашки не будет. И... Ой, извиняюсь. Хули что-то я вообще... Вообще что-то внезапно спать захотел. До этого не было такого. Что-то стрим завел и захотел спать почему-то. В общем, никакого послабления для Рашки не будет. Выдохнуть они не смогут. Поэтому это очень хорошо, конечно. Украина победит и Рашку додавит экономический кризис, проблемы. Все, в общем, освобождение нас ждет. Амарменде СМБНА. Да, ну ходут уже дуру минут унгро. Зе хилyi. Зе. На меня что-то кто-то конкретно пожаловался. Вообще, капец. Уведомления, видимо, даже не приходят, что ли. Ну ладно.
А, В общем, смотрите, о чем я хотел сегодня поговорить. Заодно сразу видео запущу. Заодно посмотрим тоже. Ладно. Буду записывать видео и стрим вести. Самбенану худут. Сегодня хочу поговорить о важной теме, которую я недавно узнал и которая будет являться также очень важным в будущем таким процессом, такими же, как денацификация, денуклеаризация. А, и этот новый этап, который мы должны будем пройти, будет называться дерусификация. А почему именно так, сейчас я вам немножко поясню. Сразу хочу сказать, в этом вопросе я особо сильно не разбирался, можно сказать, вообще не разбирался, но буду этим заниматься в будущем. Сегодня просто хочу, как бы сказать, в общих словах немножко поговорить об этом направлении, которое должно быть обязательно включено прямо в государственное развитие, государственную программу развития нашей Бурятии постколониальной. То есть сейчас мы колониальный статус у нас, Бурят-Монголия. Сейчас идет медленный, но верный процесс к обретению независимости. Сейчас мы пока обсуждаем все это, пока, как сказать, этап такой подготовительный. Следующий этап само действие. И я, видите, терминология из этой, как сказать, из педагогики. Я же учился на педагога тоже. У нас там, как сказать, как урок строится, да, то есть подготовительный там. Ну ладно. И следующий потом будет закрепление, да. Ладно. Смотрите, я тут посмотрел случайно про президента Путина Пыню, небольшой материал, и у него где он живет, бункер или что это, в общем, непонятно. В общем, там был портрет Александра Третьего. Ну, я вот решил посмотреть, чем же вдохновляется Пыня, и немножко почитать об этом Александре Третьем, да, ну, то есть он его видит как образец для своей деятельности, да. И этот Александр Третий, одно из его направлений деятельности была, оказывается, русификация. Вот откуда все идет тогда, вся эта история. То есть это вот насильственное насаждение русской культуры, русского менталитета, русского языка на оккупированные территории. И, конечно, наша Бурятия не... Ну, соответственно, почему я на русском языке говорю, да, сейчас? Почему у нас так много часов в школе посвящено русскому языку, и почему вообще все у нас, все предметы в школах ведутся на русском, хотя мы вообще не русские, да, мы буряты, бурят-монголы. Почему у нас государственный язык только, согласно нашей конституции, только номинально является государственным языком. На самом деле там только один государственный язык, это русский, в Бурятии, да и вообще во всех республиках. Почему такое активное насаждение? Потому что это государственная программа. Она так и называется — русификация. То есть колониальная политика Русской империи подразумевала русификацию всех оккупированных народов для того, чтобы более эффективно разграблять наши природные ресурсы, чтобы местное население, получается, способствовало своему же ограблению. Вот такая вот история. И эту политику русификации продолжили в будущем коммунисты, большевики. Там даже есть специальный, как сказать, закон, указ этого ВКПБ-Б, то есть это повсеместном изучении русского языка. Ну, я сейчас не буду в эти все подробности вдаваться, но в будущем я планирую такой уже подробный, как сказать, создать видео о русификации. Благо, пока еще материалы все есть. То есть, смотрите, о чем я хочу сказать. Это на системном, прямо на государственном уровне была разработана вот эта вот система подавления национального
менталитета, идентичности, самоидентификации и насаждения русификации, то есть чуждого нам менталитета, языка, культуры. И сейчас вот мы, почему вот это вот процесс манкуртизации у нас такой сильный, да, мы просто продукты вот этой вот целенаправленной государственной геноцидной политики по русификации. И смотрите, вот сейчас мы обсуждаем, как в будущем, какая будет постколониальная Бурятия, да. Вчера я немножко поговорил о том, что нам необходимо создавать, в первую очередь, гражданские институты, вовлекать наше общество, наших бурядут, ну и другие коренные народы в общественную жизнь, чтобы все были не просто объектами, а были субъектами, да. То есть от нас всех зависела судьба нашего государства, а не так, что какая-то кучка, какой-то клан захватили власть в свои руки, разграбляют, продолжая так же, как русские оккупанты, разграблять наши природные ресурсы. И мы вот, простой народ, просто сидим, как бы сказать, и опять ничего не имеем на своей земле. И как многие, как сказать, из Рашки, из стран СНГ люди уезжают из своих родных краев в поисках лучшей жизни в другие страны и живут там, работают гастарбайтерами и так далее. Да? То есть такой участи для своей Бурятии, для всех вообще наших республик я, конечно, не хочу. Поэтому лучше сейчас заранее уже это обсуждать, какие варианты действий у нас есть, что надо делать. Это надо думать об этом сейчас, потому что понятное дело, что Рашка стремится к своему логическому завершению, распаду, и мы скоро обретем все независимость. Поэтому надо обсуждать, что нас ждет, в каком мы сейчас находимся состоянии. Состояние, сразу скажу, печальное, с чем надо будет бороться в первую очередь, а, как вообще все это делать, реализовывать, да. Ну, смотрите, мы обсуждали, какие процессы должны быть, да. Это, конечно же, денацификация, восстановление исторической справедливости, истории, денуклеаризация. Ну, это всей Рашки касается, да, пост-Рашки, да. У нас, конечно, нужно будет провести иллюстрацию и денацификацию, восстановление истории, исторической справедливости. И такой же важный процесс, который должен стать вполне легальным, потому что он был тоже прямо легальным, это дерусификация, потому что нас насильно русифицировали. То есть нам, вопреки нашему мнению, желанию, воле, навязывали изучение русского языка, русской культуры, менталитета и как бы подавляли наше национальное самосознание, изучение нашего языка. То есть наши языки, нашу культуру, наш менталитет подавляли, а русский, наоборот, нам навязывали насильно. Поэтому процесс дерусификации тоже должен идти. И, конечно, ну, теперь у нас, как сказать, раньше это, как сказать, как пожелание какое-то было, да, очень сильное, но сейчас это уже должно вполне официально прямо быть в государственной политике, потому что над нами насильную провели вот этот вот процедуру, вот эту русификацию. То есть мы теперь должны просто избавляться от последствий и вообще вредоносного влияния для наших народов русификации. То есть мы должны проводить дерусификацию. То есть у нас должен быть один государственный язык. Ну и плюс, конечно, сохранять языки тех народов, которые у нас живут. Ну, в том числе, да, и в том числе русского, конечно. Но русский никак не может быть каким-то вторым государством или еще что-то. То есть это теперь уже, когда мы знаем о насильственной русификации, мы, конечно, должны с этим очень сильно бороться. Такие вот дела. Конечно, есть вообще какой-то большой соблазн признать вот эту вот вообще идеологию русского мира как экстремистскую и запретить ее.
Но посмотрим, как это все будет в будущем. Ну, сама она, конечно, имеется в виду русский мир по вот этому Дугину и другим, ну и до него, конечно, вот этим якобы мыслителям и так далее. На самом деле теория фашизма, если вот так уж так честно быть. На самом деле, в принципе, я не вижу ничего плохого в том, чтобы юридически это тоже оформить, то есть запретить идеологию русского мира, признать ее экстремистской, и все, и на территории нашей будущей независимой страны вообще полностью ее запретить. Но это уже вопрос будет более, как сказать, дискуссионный. Мы будем об этом беседовать в дальнейшем. И о чем еще хотелось поговорить в этом видео. Я сказал, что несколько у нас должно быть очень важных именно на государственном уровне поставленных задач. Это дерусификация, денацификация, восстановление исторической справедливости, вообще восстановление истории. Ну, по большому счету, мы должны, конечно, и компенсацию требовать за вот эту вот насильственную русификацию, за разграбление а, разграбление наших природных ресурсов, за геноцид, за уничтожение представителей нашего народа. Конечно, мы должны правопреемникам вот этой вот нынешней Российской Федерации, Рашки, составить такое требование, письмо, отправить. Насколько они будут его выполнять, это неизвестно, но чисто с юридической точки зрения мы, ну и вообще по справедливости и как государственный документ мы, конечно, должны составить такую бумагу, такой документ с требованиями и непризнанием, как сказать, наоборот, признанием того, что Рашка, получается, систематически, постоянно подавляла а, стремление наших народов к независимости, к собственному развитию и целенаправленно уничтожала наш народ, язык, культуру, самосознание, идентичность и так далее. То есть, конечно, на бумаге они одно писали, делали все это для профанации. Ну, в реальности мы видим, да, какая ситуация оказывается. И это была, я повторяю, государственная политика, которую этот идиот Путин решил проводить в 21 веке. То есть он ее достал оттуда, из 19 века, и решил ей воспользоваться в 21 веке. Но результат мы все видим. Какой был результат у Рашки, Русской империи и Совка. Это все закономерно. И он на те же грабли на самом деле наступил. И сейчас уже закономерный результат мы ждем. То, что должно случиться. И это падение будет уже, ну, по крайней мере, для нас это будет освобождение, падение сейчас. В 90-х годах, я понимаю, слишком много усилий было брошено для того, чтобы спасти вот этот вот осколок, да, от Рашки, чтобы наши республики все не вышли в тот момент. Были возможности, но, к сожалению, ну, сейчас уже поздно об этом говорить, да, согласитесь, время ушло. Главное сейчас воспользоваться всеми шансами, которые у нас есть историческими. И я еще раз хочу сказать, надо нам не наступать на те же грабли, на которые многие сейчас страны СНГ, ну, так называемого СНГ, сейчас СНГ уже по сути нету, он тоже уже, даже такого названия уже нет, и из него все вышли. Многие страны СНГ на те грабли, которые наступили, мы не должны наступать. Но они, смотрите, почему все это произошло? Потому что это все-таки инертность сознания. Потому что делал что Совок, что Рашка, да, на оккупированных территориях, да и со своим народом? Подавляли любую волю к какой-то самостоятельной жизни, к независимости, к развитию. То есть для них важно было что? Чтобы народы были в подчиненном тупом положении, которые не могли бы
развиваться, не могли бы думать, не могли бы соединяться, объединяться, кооперироваться, а чтобы они были просто послушными, глупыми, над ними вот эту вот операцию, да, провели, которую я вчера говорил, да, как над этой украинской смелой мученицы, журналистки Рощиной, которые удалили мозг, которую запытали, замучили, убили, вырвали ей гортань и выкололи глаза. И это, видите, это, я еще раз хочу сказать, это именно Государственный институт Рашки. То есть это происходит все с позволения и разрешения на то чин- чиновников. То есть это, как сказать, это государственный институт уже вот такой вот, где разрешены пытки, где разрешены убийства. И это такое вот послание же на самом деле всем журналистам, типа, ну и вообще людям. Не смотрите, не думайте и не говорите. В общем, они хотят, чтобы мы были вот такими. Но мы родились совершенно другими. Мы же не можем свою человеческую природу изменить и свое стремление к свободе, к независимости, к правде, да. То есть мы не хотим жить в этом рабском, а, человеконенавистническом, лживом, лицемерном русском мире. Мы хотим жить в своем свободном бурят-монгольском мире. Ну, другие народы, конечно, в своих, да, странах. Такие вот дела. Поэтому, поэтому этот процесс, который был специально нам навязан, русификации, конечно, мы должны его обернуть вспять, и мы должны проводить процесс дерусификации, восстановления собственного языка, ментальности, культуры, вернуться. Ну, как мы не можем, конечно, вернуться полностью там к истокам, мы просто можем вернуть, посмотреть и адаптировать под современность те практики, которые использовали наши народы в прошлом. То есть, смотрите, ну какие хорошие были вещи, да, когда не было, допустим, сирот, да, у бурят. Как мы сейчас это сможем восстановить? Это, в принципе, реально, но это сложно будет, да, то есть вот это вот, конечно, во многом наша ментальность еще сохраняется, но тем не менее, под влиянием пропаганды русского мира, к сожалению, наши народы тоже портятся, что-то в нас, как сказать, надломилось, да, вот это вот стремление к правде, к благим поступкам, оно уходит, и все это заменяет какая-то алчность, лживость, лицемерие, стремление к наживе любой женой, любой ценой. Ну, то есть все проявления русского мира, в общем, да. Я еще раз хочу повторить, что это не мир, где русские живут, а вот философия, да, такая, как сказать, человеконенавистническая, фашистская идеология, которая называется русский мир. Поэтому, конечно, нам надо со всем этим бороться. Нужно в целом придумать, разработать государственную программу развития, которая бы предполагала, как я уже говорил ранее, отсутствие возможности для, как сказать, использования наших природных ресурсов всякими кланами, всякими заинтересованными людьми, связанными с русским миром или с какими-то другими странами. То есть, чтобы у нас были разработаны хорошие гражданские институты, и по возможности все-таки мы пришли к демократии, к справедливости, чтобы у нас не было краха нашей будущей независимой республики. А если мы допустим диктатуру, авторитаризм, крах неминуем, на самом деле. Это понятно, очевидно. Просто страна в какой-то момент обанкротится, придет к краху и все. И ничего хорошего нас не будет ждать. Поэтому, чтобы мы были успешными, нам необходимо сразу же приложить большие усилия, работать с населением, но необходимо сразу же поставить правильные приоритеты
и провести, самое важное, вот эти вот реформы и важные процессы запустить, как дерусификация, денацификация, восстановление исторической справедливости и многие другие процессы. Потому что если это все спустить на тормозах, на худут, ничего хорошего точно не будет. Все, как сказать, вот эти вот люди, которые были от тебя ответственны, и эти процессы, которые идут, русификация, да, постепенная манкуртизация наших народов, они приобретут, как сказать, то есть они смогут выжить, да, как сказать-то, как гидра какая-то, которую голову отрубили, новая голова вылезет. То есть эту голову надо отрубил и сразу ее прижечь, да, чтобы там не было возможности для продолжения этой русификации, нацификации. То есть мы должны провести вот эту денацификацию, и чтобы нашу историю представители русского мира больше не переписывали. То есть мы должны свой, самое главное, суверенитет отстоять нашей будущей независимой республики. Такие вот дела. Об этом я еще буду в своих будущих видео говорить. На этом я хочу видео закончить, а свой эфир продолжить. Зану худут байрла, комментарий пишите, бышикты, лайки ты, викты, подписка ты, зану худут. Ушо юм, спонсор болук ты. Спонсоры на Юмба. Здесь, где кнопка подписаться, там есть еще стать спонсором. Вы можете туда нажать и какой-то тариф выбрать. Там, по-моему, всего лишь 2. И там 5000 вон или 10 тысяч вон можете, как бы ежемесячно будет у вас списываться, короче, с карты. Что-то такое. Зана худут байрла. Ахину зитра, поверьте, эфир я продолжаю. За, вот, авинам хун, рот, хорошо видно. Короче, говорил я про русификацию, про то, что это была государственная политика, о том, что нам надо с ней бороться. Это касается вообще всех наших народов. Поэтому, видимо, и, как сказать, слушают меня не только, смотрят не только с Бурятии, но и из других республик, другие представители других народов, потому что проблемы у всех, как ни крути, одинаковые. И они как раз заключаются в насильственной русификации, подавлении, уничтожении национальной идентичности, языка, культуры. Ну, как мы с вами уже поняли, это государственная политика, которую проводила Русская империя, которую проводил Совок и которую проводит нынешняя так называемая Российская Федерация, которая, конечно, никакой федерацией по форме и так далее вообще не является, и эти функции она тоже не исполняет. Никакой у нас, как сказать, реальной, конечно, свободы, возможности что-то, какую-то свою политику проводить у всех наших народов, конечно, нет. Поэтому сейчас, когда у нас открывается окно возможностей, нам необходимо обрести независимость и процесс уничтожения наших народов обернуть вспять. Прекратить. Понимаете, это знаете, как вот представьте, человек, которого, как сказать, пленили, заковали в наручники, да, в кандалы, и которому воткнули, вот это вот действительно так и есть, которому воткнули в вены какой-то яд в виде вот этой русификации, да, манкуртизации. И нам необходимо сейчас, чтобы излечиться, чтобы сохраниться дальше как народом, вот эти кандалы эти разорвать, вот этот вот яд в виде нацификации, русификации вырвать из своих вен и начать процесс очищения, да, то есть надо, как сказать, принимать какие-то препараты, ну, это и будет, да, вот это вырывание, освобождение, вырывание вот этого вот яда, ну, дерусификация, это и будет денацификация, восстановление исторической справедливости и так далее. То есть эти все, знаете, нам на самом деле нужна какая-то комиссия вообще межнациональная, потому что
В этом случае мы вообще должны все друг другу помочь, все народы. Потому что у всех, смотрите, у всех проблема одна, да, это русская оккупация. И здесь, чтобы с ней бороться, мы должны все это совместно делать на самом деле. То есть такую комиссию создать, которая программу разработает. У всех же проблема в этой русификации, да, в манкуртизации, в нацификации, в том, что они нашу историю переписали. То есть мы вот эти вот механизмы все должны вместе разработать и по ним вместе работать. Это вот какая-то такая национальная должна быть комиссия, чтобы избавляться от вот этого вот позорного колониального прошлого. То есть наши страны сейчас входят в новое для себя состояние, это постколониализм, да, то есть понятно, смотрите, вот даже сами подумайте, а, как стране целой, да, жить после того, как она освободилась, как она была колонизирована. Представляете, как это сложно, как это тяжело. Это же очень сложная история на самом деле. Вы были колониальной какой-то просто, как сказать, придатком, да, получается, из которого, который использовали для чего? Просто качать оттуда ресурсы и все. И использовать людей в качестве ресурса. Вот и все. Все, для чего мы, как бы сказать, нужны сейчас, это просто ресурс и все. Больше ничего. От нас ничего и не хотят. Более того, нас еще специально насильно русифицируют против нашей воли. Нашу, как сказать, культуру, язык, идентичность, историю, все это форматируют, запрещают, уничтожают. Поэтому нужен сейчас очень сильный, смелый и решительный процесс по дерусификации, денацификации и люстрации. Потому что всех этих пособников необходимо... Ну, смотрите, я понимаю, много будет, особенно как у нас, да, все-таки небольшая республика, много будет проблем и так далее, конфликтов интересов. А, Страха будет у этих людей, да, которые сейчас толстосумы сидят, у которых деньги, которые, ну, украденные, по сути, деньги-то, да, у народов. Ну, давайте вещи своими именами называть. Просто они за то, что сотрудничали с русским миром, с оккупантами, те их вознаграждали, да, таким образом. За то, что они давали добро на разграбление наших республик. Конечно, по большому счету неохота с ними никак договариваться, ни на какой там разговор идти и так далее. Но мы можем какую-то схему разработать, по которой они начинают вкладывать вот эти вот разграбленные, э, то есть полученные преступным путем финансы, они не будут их выводить из Бурятии, наоборот, будут вливать в экономику, в бизнесы и так далее. И не будут иметь возможности влиять на политику, продвигать своих людей туда и так далее. То есть останутся какими-то, ну, что-то вроде бизнесменов и так далее. Но при этом они, конечно, публично тоже покаятся за свои прегрешения, за то, что за связи с русским миром. Как-то так. Может быть, можно какой-то компромисс найти, но надо, чтобы это все... Главное, чтобы этот процесс прошел. То есть вот для человеческого сознания, для нашего народа вот это было зафиксировано, да, то есть ты сотрудничал с русским миром, строил ему там, как их там, триумфальные арки или еще что-то, народ отправлял, да. Ну, таких, которые там прямо активно народ отправляли на войну, я думаю, прощать нельзя, конечно. Ну, кто там, как-то, как сказать, между струек пытался пробежать, вот этих вот, может быть, еще как-то можно, но я не знаю, опять-таки, как это все проводить и так далее, как это все делать. А, Но для того, чтобы у нас было хорошее развитие республики, может быть, можно воспользоваться этой. Хотя, с другой стороны, опять... Ладно, в общем, это такой вопрос, который необходимо очень тщательно обдумывать. Для этого, конечно, будут созданы тоже какие-то комиссии из юристов, которые будут все это обсуждать, и законность. Это все надо опять-таки с обществом все это решать, насколько общество будет готово все это принять. Э, Потому что, понимаете, когда все это начнет скрываться, когда мы начнем все это обсуждать, это же будет
шок для многих людей, да, что вот, э, как сказать, вот оно, как на самом деле все было, да, устроено. Поэтому это вопрос такой сложный, который нужно необходимо обсуждать. Но то, что необходимо все эти процедуры провести на государственном уровне, и должна быть комиссия, я просто убежден в этом. Потому что без дерусификации, без денацификации, что по сути практически одно и то же, без восстановления исторической справедливости, без вообще истории восстановления, да, реальной, ну, не обойтись на самом деле. И, наверное, даже признание идеологии русского мира как экстремистской, и которая должна быть запрещена на территории наших республик. То есть никаких вот там вот, как сказать, попыток переписки, переписывания нашей истории, ну, ничего такого не должно быть, конечно, да. Якобы там вклад какой-то русского мира в развитие, якобы там, наших республик. Ну, такого не было по факту, на самом-то деле. Даже сейчас, смотрите, я вот вчера публикацию делал, не знаю, смотрели, нет, но сперва смотрите, или, ну ладно, неважно, в общем, смотрите, очередность не важна. Дональд Трамп заявил о том, что победа во Второй мировой войне на самом деле победу одержала США. Ну, по большому счету он прав. Да, конечно, много жертв были со стороны Совка, но опять-таки этих жертв можно было избежать. Просто сам Совок, он, получается, под пулеметы, под минные поля бросал, как и сейчас, кучи народа, вот это вот мясные штурмы. Эта политика у них проводилась очень давно, русский паровой каток, как ее называет Савромат. Но таким образом вот русский мир таким образом воюет. А, Поэтому, поэтому я думаю, что действительно Дональд Трамп прав, когда говорит такое. И еще тут одно заявление. Афганистан, талибы, которых, кстати, которые стали союзниками Рашки и которые и вот эту вот террористическую организацию Талибан, ее же сделали, ну, ее из списка террористов-экстремистов изъяли, и теперь она стала легальной, да, на территории Рашки. То есть там могут открываться филиалы Талибана и так далее. То есть, ну, люди могут теперь говорить, вот, я, как сказать, поддерживаю Талибан и так далее. Ну, ладно, это, конечно, как-то смешно, но смотрите, что произошло. Беда пришла, откуда не ждали, как говорится, да. Вот эти вот талибы самые заявили о чем? О том, что они, ну, по сути, они правы, действительно, так оно и есть. Победили в войне с Советским Союзом, с Совком, и выгнали, получается, Совок со своей территории и, более того, с Центральной Азии. Такая вот история. Но по большому счету, если разбираться, ну, как бы так оно и получилось. Совок же вывел свои войска. Вывел. Почему? Потому что уже не мог продолжать войну. И помните, это вот этот фильм «Девятая рота», да, когда там этот главный герой сидит и говорит, мы победили. Ну, ни хрена они не победили. Победители свои, как сказать, войска не выводят из, как сказать, не бегут, не драпают, да. Такие вот дела. Ладно, ну худут, не знаю, комментарии. Шахом. Так. Вы живешь на чужой земле, у коренных народов, вы развели фашизм, нацизм в стране, ваши нацисты убивают представителей коренных народов, оскорбляют, калечат их детей, развели преступность. Да, на самом деле, все так и есть. Я считаю, что сейчас главное не допустить присоединения Республики Алтай к Алтайскому краю. Если люди на это никак не прореагируют, то примутся за всех остальных. Ну, мы со своей стороны должны все это активно освещать в своих блогах, призвать людей
к тому, чтобы они активно противодействовали этому, чтобы не допускали действительно флешмоб такой запустить, да, чтобы не допустили, чтобы Алтай расформировали, чтобы автономии больше не было. То есть, потому что это понятно, открывается. Пока совок не развалился, Рашка не развалился, они пытаются нам побольше насолить. Они вот думают, вот типа мы, если их, как сказать, ликвидируем, то типа потом, когда Рашка будет разваливаться, то типа они не смогут обрести независимость. Ну, хрен вам, на самом деле. Мы... Они думают, что вот как можно больше, быстрее бы уничтожить народу на своей этой русско-украинской войне. Ну, хрен вам. Все равно наши народы сохранятся и свою независимость провозгласят и будут бороться против идеологии русского мира. Объявить развитие русского мира экстремистской. Ну да, каждая нация повинна пути справедливости. Так. Такие заводы в Рашке даже гвозди не производят, занимаются только продажей сырья, которое добывают у нас. Да, согласен. Они сказали, что победили и развалили Советский Союз. Да. Ну, так и было, на самом деле. Просто для нас это как звучало вывод советского контингента, да, типа, короче, устали. Я устал, я ухожу. Про Республику Алтай слышали, уничтожение длится. Да, надо отдельное видео по этой теме записать. Бессмертный полк назвали иначе по-хазарски, и все он будет. Но это печально, на самом деле, то, что в Казахстане все-таки запретили вот этот вот бессмертный полк и так далее. Это было хорошо. Но то, что сейчас по-другому назвали и все-таки будет, ну, это печально, конечно. То есть активно надо, конечно, противодействовать этому. Но, смотрите, в сентябре уже начнется секвестр в Рашке. То есть начнется большие проблемы. Сейчас уже бюджет переписали. Конечно, для наших жителей, я понимаю, как сказать, непопулярную какую-то фразу скажу, нужно потерпеть, да. Я понимаю, что людям хочется жить здесь и сейчас, не думать ни о какой войне, не думать о независимости. Но если наш народ, он вот настолько оглупел, настолько манкуртизировался, настолько русифицировался, что он не хочет бороться за свои права, ничего не хочет, но, как сказать, вы должны за это страдать, что я могу сказать. Что будет? Задержка зарплат, пенсий, обрушение экономики. Уже из-за того, что нефть упала, доходов нету, уже бюджет переписали. То есть сейчас всю социалку, все это будут резать. Так что, короче, готовьтесь к тому, что тяжелые времена начинаются. То, что с деньгами будет все тяжело, швах будет полный. Но я надеюсь, вот эти все вещи побыстрее заставят наши народы, как сказать, взяться за голову, начать думать, начать рожать что-то. И наконец-то дойдет, что с русским миром нам не по пути, не то, что не по пути, надо быстрее от него освобождаться, избавляться, провозглашать независимость. В общем, так. Китайцы давно сломали, сейчас уже на законодательном уровне хотят. Ну, просто их мало. Так, по-моему, этот же, как его, алтаец-то, как же его зовут? Алтаец. Артист такой, я забыл, как. Я с ним один раз виделся, он приезжал к нам в Лондон, на фестиваль бурятского кино. Актер. Ну, он как-то, я смотрел интервью, он как-то там говорил о том, что типа, ну, его спрашивали, как же его зовут? Который этого Вагутагина играл в этом, как его там, «Солдатах», помните? Как его? Такой знаменитый актер, он алтаец же. Его спрашивали как-то, я видел интервью, типа, что для тебя, Алтай или типа Рашка? И он сказал и то, и другое, типа там как Алтай без Рашки, типа такого. Ну, я думаю, ну, блин,
Как-то что-то не то думаю вообще. Жалко, что у этого актера такое самосознание. Ну, что сделать? Политика, которую проводили Рашка, русификация, она вот дает о себе знать. Так, вот этого надо инквизитора заблокировать. Иллюстрировать Манкуртов. Инквизитор засуетился, как вши под вашими поневами и в бородах, как описано в вашем укладе у красочного этнографов. Сайна, что опять ботов забыл отключить? Я отключил их, они просто подписались, видимо. В Тенгрианстве описано, как воспитывать поколение. Да, нам нужно будет многие почитать источники. Ну, видите, полностью в 21 веке реализовывать то, как оно было раньше, ну, тоже бред. Я потому что в Дацане как-то был, смотрю, они там прям буквально, вот, как сказать, пытаются какой-то уклад там восстановить, но это как бы бред. Надо просто взять сам принцип, понять. Знаете, вот Хамба, по-моему, он как-то все это слишком буквально воспринимает, типа восстановить, значит, вот идти там овец спасти и так далее. Надо просто сам принцип, да, вот я как принцип описывал вам с этими, с улигершинами, да, то есть что они делали, какую функцию. Это же не говорит о том, что надо, как сказать, ходить с хуром, петь там именно старые какие-то эпосы. Они, понимаете, какое мое мнение, да? Ну, чтобы быть актуальными, они не могли ходить и просто петь вот какие-то эпосы и так далее. То есть они все равно рассказывали о текущем дне. То есть, ну, вот такой, как сказать, так, как бы блогеры того времени, получается, да. Ну, вот сразу в прямом эфире они, да, получается. Оффлайн эфире, да, получается. Вот они приходят, и у тебя прямо в твоей юрте исполняют, и говорят, и как бы там намекают на что-то. Ну, вот такой вот делились и новостями, получается, какие-то вести о политике доводили и так далее, да. Ну, то есть такую вот несли тоже информационную работу, можно сказать. То есть я хочу сказать о том, что не буквально все воспроизводить, как было, но это же бред, ну, как сказать, зачем это все делать-то? А принцип использовать, то есть как там было, и на основе, как сказать, современных каких-то возможностей пытаться это делать. Понимаете? Вот о чем я хочу сказать. Конечно, какой смысл вот прямо как было, да, там, и все точно так же делать. Последняя книга, которую я прочитал за день, Валерия Новодворского «Мой Карфаген обязан быть разрушен». В ней Новодворская пишет, почему Россия такая, какая она есть от 1 века нашей эры до Ельцина. Окей. Так. Так. Читаем комментарии дальше. Амаду Мамадаков. Да, вот Амаду Мамадаков, к сожалению, у него а, такая вот философия. Ну, это было как бы до войны, по-моему, еще. Может быть, сейчас он поменялся. Но, видите, алтайцев на самом деле не так много. Им надо бороться, конечно, за свою республику. Надо нам как-то им всем помочь. Но, видите, мы пока в таком состоянии, что и себе-то не можем помочь. Не то, что... Сегодня буквально видел интервью. Ну, так до конца даже не смотрел. Пленного бурята в украинском плену. Ну, что сказать, печальное зрелище. Как сказать, вдруг они там начинают все типа понимать, осознавать. Ну, блин, а что ты раньше не мог ничего, что ли, сделать? Ну, самый простой способ это просто куда-то сбежать, да и все, уехать в Монголию там или еще что-то такое делать. Или просто загаситься где-нибудь.
Но почему, проделав такой путь, оказавшись там, ты вдруг все осознал вдруг, да? Ну, тоже как-то вопросы, да? Ну, смотрите, вот на нас бы кто-нибудь напал, мы бы взяли в плен. Ну, у нас бы тоже были вопросы. А что ты вот, ну, совсем ничего не мог, что ли, сделать? Вообще ничего не знал. Вот ты вот такой вот, так сказать, вообще не шаришь ни в чем, что ли. Ты же мог свалить, мог загаситься где-нибудь. Да миллион, или сбежать там, как один чувак прямо с этого, с аэропорта убежал. Ну, были же возможности. Почему все-таки ты прям до туда доехал? Значит, человек все равно что-то что-то он там по-другому думал, да, на тот момент. Так, да. Ну, А, еще о чем хотел поговорить. Про... Надо продумать, каким образом наш народ заставить активно принимать участие в общественной жизни. Понимаете, смотрите, целые поколения выросли в игнорировании вообще важности общественной жизни, в противовес, наоборот, конторе ФСБ, да, МВД. То есть там такие выстроены как раз-таки очень хорошо контролируемые горизонтальные такие, как бы сказать, цепочки, да, людей. У них есть свои завербованные, ну, или чем-то привлеченные какими-то там, не знаю, деньгами, или еще чем-то, повышением, там, ну, неважно чем, короче, чем-то привлеченные, завербованные люди, которые активно действуют, ну, даже здесь, в информационном поле, да, ой, хулисик ты, извините, а, слаженно действуют, четко действуют. И противостоим им мы, да, разрозненные люди, которых на протяжении многих десятилетий учили, что ничего не надо делать, не надо объединяться, не надо сплочаться. Наоборот, мы за вас типа все порешаем, это не ваше дело, не влезайте в политику, не влезайте в общественную жизнь, мы за вас все сделаем, не надо ни о чем думать. То есть вот это вот, вот этот вот процесс а, необходимо прервать и наоборот активно вовлекать население, наш народ в общественную жизнь, в создание горизонтальных каких-то устойчивых сообществ, чтобы все они участвовали в общественной жизни, чтобы мы все вместе сотрудничали, чтобы мы могли защищать свои права, свободы. Вот как-то так. То есть, видите, а, наше будущее, да и вообще у всех народов республики, это благодатная почва для повторения тех событий, ну вот, которые мы видим там в Казахстане, допустим, в других республиках. Почему? Потому что, почему это все происходит? Почему вот сейчас вот, что в Рашке, там, что в Казахстане, что в других странах, такая ситуация одинаковая, да? Вся власть в руках у там, ФСБ, КНБ, ну, якобы там у олигархов и так далее. Ну, на самом деле у этих конторских, да? Все они разграбляют, народ подавляют. У народа нет перспектив, возможностей, природные ресурсы продаются, и все во власти диктаторов, их семей и так далее. То есть только они обогащаются, ну и те люди, которые к ним приближены. Да потому что мы за то время, пока жили в оккупированном, в тюрьме народов в Совке, в Советском Союзе, нас целенаправленно э, целенаправленно геноцидили, уничтожали, убивали, лишали идентичности, лишали истории, лишали языка. И
нас отучили взаимодействовать, выстраивать горизонтальные связи, нас отучили а, бороться за свои права, отстаивать их. Вот такая вот история. Поэтому, конечно, тяжело. Поэтому это, видите, любая освобожденная республика – это благодатная почва для захвата власти, опять-таки, вот этими вот чекистами местными, да, бандитами, которые, как сказать, попытаются, конечно, захватить контроль над властью, над политиками, попытаются захватить природные ресурсы и паразитировать на этом. Да, будут что-нибудь там, что-то для популизма строить такое, да, какие-то там объекты, но это все будет популизм на самом деле. А сами они будут приобретать, ну, все это однотипно, да. Сами они приобретают недвижимость за рубежом, делают себе там документы, устраиваются, детей своих туда вывозят и приводят опять-таки республики к краху. То есть нам этого допустить нельзя. Конечно, у них прямо соблазн огромный, 20-30 лет поворовать, пожировать, разграбить то, что русские оккупанты не успели дограбить, да, и потом благополучно куда-нибудь свалить. Но нам просто, смотрите, если мы заранее знаем, что такой результат будет, зачем нам это допускать, согласитесь? Нам нельзя этого допускать просто. Такая вот история. То есть вот этот механизм надо сразу продумать, как мы не допустим во власть к кормушке вот этих вот всех паразитов, которые нам нахрен не нужны, которые все и так замазаны во всех этих коррупционных всяких этих схемах и так далее. Ну, все понятно, да. Такая вот история. Такие дела. Поэтому что нужно-то? Наше общество глубоко сейчас на данный момент э, не образовано, тем более в сфере политической жизни, в сфере, м, ну, многих других сферах, в сфере правовой, юридической, в сфере, как сказать, каких-то выстраивания каких-то нормальных человеческих горизонтальных связей. То есть у нас вот это все специально на корню вырезалось. А наоборот, ФСБ, конторы, они эти все цепочки благополучно выстраивали, везде у них свои люди. Все это специально делается для чего? Для чего они вербуют там каких-нибудь знаменитостей и так далее, чтобы они говорили, как им нужно. Для того, чтобы создавать видимость, что типа, ну, нормально все, в общем-то, все нормально, все хорошо. То есть не надо ничего делать, не надо никак противостоять. Типа вот надо довериться этому великому кормчему, да, там, Пыни, допустим. Ну и потом это уже доходит, конечно, до маразма. Я призываю всех нас к тому, что бороться за свои права, думать о будущем, думать о независимости и, как сказать, понимать, в общем-то, что процесс обретения независимости, тем более удержания, очень сложный, очень тяжелый. Это все не будет легко, это все не будет просто. Но у нас тогда будет возможность сохранить и развивать свой народ, обрести наконец-то собственную субъектность, выйти наконец из этого колониального положения печального. Но для этого нужно совершить очень большие шаги и очень сильно, как сказать, напрячься, да, на самом деле. Большая работа предстоит. Вот вы думаете, здесь, в Южной Корее, вот это вот все благополучие существует просто так? Но на самом деле, чтобы к этому прийти, они очень грамотно, разумно продумали стратегию наперед. Ну, что Япония, что Южная Корея.
как у них будет развиваться бизнес, как у них будет государственное регулирование, судебная система и так далее. То есть все это было продумано заранее, все это было сделано взвешенно. Только такая вот продуманная стратегия, она гарантирует в будущем какое-то хорошее устойчивое положение. А не так, что, знаете, вот, как сказать, каких-то нанял блогеров, да, там, этих, как их, ну, которые просто какие-то красивые, хорошие вещи обещают, говорят, э, провел какие-то разовые акции с раздачей водки, там, привез артистов, народ повеселить, все, там, протащил какой-то закон, и все, и на этом все закончилось. И дальше начали воровать. Но давайте уже прекратим просто вот эту вот политику, политику разбазаривания наших ресурсов и воровства потенциала нашего народа. Потому что если этих людей не остановить, но они, ну, посмотрите, в каком мы сейчас положении, наши буряду, другие народы. В республике жизнь нормальная есть, ее нет. Нищета, работы нет, никаких перспектив. Где работа-то? Где-то за границей, да? Приходится нашим людям уезжать. Где еще сейчас в данный момент бабки можно поднять? Едут на войну убивать людей. Или на какую-нибудь там вахту, да. Ну, это вахта, конечно, по сравнению с войной, это вообще прям идеал какой-то. Ну, или за границу уехать. А, Как языки, как культуры, в каком положении? Ну да, там, допустим, Кавказ, может быть, или Тыва, еще более-менее какой-то. Но основные-то, ну как не основные, в смысле, другие народы-то в очень тяжелом положении находятся. И Татарстан даже, и Башкортостан. То есть нам надо об этом очень серьезно всем не то что задуматься, а задуматься и начинать действовать. Каждый помаленьку. Не сидеть и не ждать, что, знаете, вот, как сказать, кто-то выступит, там что-то покритикует, позанимается, как сказать-то, какой-то просто популизмом, да, покритикует кого-нибудь, там, Кармурзу или какого-нибудь там Нойза МС или еще что-нибудь, или про Бурят Сатьхыл поговорит, и все, да, и сам в это время будет там бабки собирать еще куда-то. Ну, то есть, хватит вот этих всех слушать и обманываться всех этих популистов. Вот я о чем хочу сказать. За которыми потом дальше нету никаких ни действий, ничего. Все это просто засирание мозгов. Это те же самые, как Симоньян, не знаю, кто там, Киселев, Соловьев. Все это одно и то же на самом деле. Все это все продукты ФСБ на самом деле. Вот они все придумали какую-то, как сказать, схему, да, как обманывать наши народы, и все, и запускают их. Такие дела. На сегодня, наверное, буду заканчивать. В Корее был диктатор и Чеболи. Чеболи остались. Тем более здесь, видите, работают на государство. За худут. Байрла. Лайки это викты, комментарий бышекты, подписка ты. Зайну худут. Дахинул затра. Байрте.